Мне очень просто после то это плохо, очень. Да? Я хочу спросить у профессора, кашель с точки зрения врача, это плюс или бывает минус? По-разному. Дело в том, что кашель может быть бесполезным симптомом, кашель может быть защитой, кашель может быть симптомом, осложняющим другое заболевание. Но тем не менее, при простуде, когда организм пытается откашлять... Простуда обычно это кашель, при котором раздражаются кашлевые рецепторы. Вирус воздействует на клетку, клетка выделяет разные вещества, вещества провоцируют вот этот кашель, и возникает один из видов кашля, который называется медиаторным. Но второй кашель – это гораздо более серьезный кашель. Это тогда, когда очистительные силы бронхов не могут вывести, как у нас в норме всегда бывает, мокроту незаметно, вернее, бронхиальный секрет. Его слишком много, он вот такого зеленого цвета, и тогда эта мокрота доползает до рецепторов, раздражает эти рецепторы, и кашель эвакуируется с помощью кашлевого рефлекса. Кашель – это защитная реакция организма. Дело в том, что когда в бронхах возникает воспаление, в них образуется мокрота и начинают размножаться бактерии. С помощью кашля организм выводит все это наружу. Бронхи освобождаются, и воспаление проходит, а вместе с ним проходит и кашель. Что такое кашель, мы поняли. Да, это реакция. А теперь как его лечить? Ну, наверное, отхаркивающее средство. Первая группа препаратов для кашля, который связан с заболеваниями легких или бронхов, это препараты, влияющие на слизь, которая образуется, на мокроту. Что они делают? Эти препараты разжижают мокроту, изменяя ее химическую структуру. Вот мы тут мокроту изобразили жестоко, густую, и сейчас мы ее будем разжижать. Берите. Вот смотрите, наша мокроточка, которая была густая-пригустая, растворилась до мелкого кусочка, который я даже не могу поймать. Другая группа препаратов – это так называемые отхаркивающие препараты, которые позволяют мокроте более легко отлепляться от стенки бронх. И самая серьезная группа, на которую мы хотим обратить ваше внимание, это препараты, которые блокируют кашель. Почему мы обращаем на это внимание? В чем угроза бесконтрольного использования этих лекарств? Вы совершенно справедливо об этом говорите. Иногда в аптеке, когда я покупаю какую-то ерунду, я вижу такой диалог: дайте что-нибудь от кашля. И провизор, да, который выдает лекарства, вдруг я вижу с ужасом, что он дает таблетки, подавляющие кашель. Это совершенно неправильно. Опять же, причина. Таблетки, подавляющие кашель, уменьшают или снимают кашлевой рефлекс. В этом случае надо доктору быть точно уверенным, что кашель не несет очищающей нагрузки, он просто результат какого-то раздражения нервов. Вот смотрите, при кашле все должно уйти туда. Да, здесь остается. Если назначили препарат от кашля и заблокировали кашлевой рефлекс, то вот это все остается внутри. Человек ничего не откашливает. Он заливает себя своей собственной мокротой. И только врач может решить: да, это безопасно и можно назначить. Понятно? Понятно. Спасибо. Как вы лечите кашль? Какие у вас предположения? Сначала кипячу воду, бросаю туда таблеточку валидолы, делаю конус и дышу. Ой, мама дорогая, вся наша страна дышит над картошкой. Ну да. Мы подготовились. Сейчас вам дадим подышать. Сейчас нальем сюда кипяток. Наклоняйте голову, накроем вас полотенцем. И я хочу рассказать, что происходит. Наклоняйте, с моей точки зрения. Если взрослый еще... Вы дышите. Дышу. Если взрослый еще выдерживает эту процедуру, то дети обычно бьются, кричат, кашляют истошно. Вот этот пар, который выходит из кастрюльки, дальше верхнего отдела трахеи все равно не идет. Все, Елена Васильевна, больше не могу. А как? А вот мама говорит: дыши. В бронхи пар не проникает. Частички воды просто оседают во рту. Так что вылечить кашель, дыша над паром, невозможно. Знаете, что это за приборчик? А?
Небулайзер. Небулайзер. Это не горячая вода, не кипяток. Это может быть лекарство, добавленное в капсулу. И это особое распыление. Это ведь от слова «небула», латинское название «облачко». То есть это прибор, который формирует мелко-мелко дисперсный аэрозоль. То есть мельчайшие частицы выходят вот из этого генератора, то есть облачко. И поэтому эти частички могут достигать самых глубоких отделов бронхов. Прибор создает постоянный поток негорячих частичек лекарства и влаги. Они попадают в самые глубокие отделы бронхов и легких и начинают действовать. Воспаление быстро проходит, а вместе с ним исчезает и кашель. Вот так. Вот это современность. Вот это кастрюльки с полотенчиками, допотопная древность. Ну что, мы почти все рассказали про кашель. Кашель бывает разным. И, конечно, надо найти причину и только потом лечить. Я хочу вместе с вами поблагодарить нашего сегодняшнего гостя. Спасибо. Главного пульмонолога Москвы, нашего эксперта, блестящего пульмонолога Андрея Станиславовича Белевского. Спасибо вам большое. Спасибо вам. Спасибо вам. Садитесь.